А снеговичок такой потешный. Он, и когда Эльза чихала, к нему приходили снеговички еще, говорил: братики мои. Потом он пришел к здоровенному чудищу и потом говорит: Пушинка, фонарик и шашлычок. Олаф. Його спочатку зробила Ельза, і вони, коли були маленькі, вони з ним гралися. Ельза була, ну, вона могла чаклувати, і вона все робила льодом. Олаф, його забирала Сніжна королева, і він превратився в Олафа. Олаф, про Ельзу. Это снеговичок. Он с хвостиками и зубами. И еще с пуговичками. И с зубками. И с мозгами. Да, он настоящий. Окей. Такие дядьки с такими не очень красивыми носиками. Бандит. Которые все украдают и не возвращают. Потом полиция забирает их в тюрьму. В тюрьме уже надо очень долго сидеть. Я больше таких человечков, которые едут у какой-то машины деревянной, которые, наверное, сами сделали. Может, они какие-то просто велетни, которые, когда еще людей не было, они были очень большие. Они чистят дорогу. Может, у них что-то есть, такого дрова, или еще есть, наверное, палки, и еще бумага. Это веселые асфальтокачки, каких у них ломается машина. И это детку, который ездит на машине. И он еще занятится друг с другом. И это дядька, который ездит не барабанным. Он не музыкант. Он строитель. Окей. Симба, сурикат и свинья большая. Простая. Они любят червячков, мурашек и едят их. Даже Симба маленького кормили, и он с удовольствием ел. Я думала, что левы именно мясо едят. Они, оказывается, едят червячков. Свинку и белочек. В африканской стране. Это не на самом деле. Просто придумали. Пискают клячу. Это всего лишь придумки. А от той малий, другий, він кудись побіг, а от кабанець не побачив, і вони, він в одному місці був, а кабан у другому. Шукають собі їжу, різні ягоди там. У них нос є, і вони нюхають, а там є жучок. Они по следам их нюхают. Вообще такой мультик я смотрела. Собака и кабан. Собака может по кругу, кабан догонять. Или кабан может собаку снить. Это кабан Сьюди. И он с ним слазается диким кабаном. И он еще заистил его убить. И он еще кричал на помощь. Отпусти их и забудь, что прошло уже не вернуть. Отпусти их и забудь, новый день укажет путь.